перед домом. Очень классно. Солнышко, водоком. Феерика научился плавать. Папа, малыш. Oh,
Disney. Но все такое прямо... Все такое прямо натуральное, прикольное, темный песочек. Вода очень теплая, в отличие от, например, пляжа Алисы, которые здесь были. Там была более стоячая вода, очень какая-то холодная. Здесь такая довольно теплая, мы купаемся, здесь купаемся. Наветренная икона. Приехали уже на закате, сейчас уже где-то уже 4 вечера. Приехали в Гранову, уже купаемся. Вот один из посетителей, спросим его мнение. Так, спросим мнение другого человека. Здравствуйте, что вы скажете? Все понятно. У нас есть еще кандидаты. Да, кстати, тут такая вдоль пляжа променада. По ней так здорово прогуляться. Вот и тут лавочек очень много, и кафе, и через каждые 10 метров спортивные снаряды. Вот, мы нашли еще одного посетителя пляжа. Расскажите, пожалуйста, вам нравится здесь или нет? Нравится или нет? Нравится? А что нравится? Пляж? А камни нравятся? А, вы заняты, извините. Ой! Вот такой пляж. С удобной парковкой. Приехали на пляж Мальномбре. В середине, южнее, в середине острова. Практически на юге. Он такой довольно дикий, ветреный. Ну, не только ветреный, но сильнее волны. И эта пена выскакивает на берег. Здорово. Сегодня не очень солнечный день. Может, даже хорошо. Все равно ветер теплый. Зато нет жары. Мы думаем, остаться здесь или нет. И поехать дальше. О, вода вокруг меня прям.
Мачете. Это самый дикий пляж на всем острове. Находится на западном побережье, на юге. Добраться до него можно только по одной дороге, единственной, горной. Да. Дикий серпантин, шириной в одну машину. Нам еще назад ехать. Сегодня последний день отпуска. Завтра мы улетаем домой. Сегодня такая погода странная. Туман, низкие облака, тучки. Через них пробивается иногда солнышко. Приехали сюда, ветер очень слабый, практически его нету. Но при этом сильные волны. Здесь нет ни одного спасателя, Эрик. Здесь нет ни одного спасателя, нет никаких отелей. Абсолютно дикий пляж. Мягкий песочек хороший. Мало камушков, Эрик мало кидается. И песочек такой трехцветный. Ближе к горам он темный-темный, а потом он серенький, а потом он желтый. У Эрика есть еще один. Давайте.